Конкурс. Дети читают стихи. Максим Зыков, 7 лет. Валентин Берестов, богатыри. На лбу бывали шишки, под глазом фонари. Уж если мы мальчишки, то мы богатыри. Царапины, занозы, нам страшен только йод. Тут не стесняя слезы, сам полководец лед. Пусть голова в зеленке и в пластырях нога, но есть еще силенки, чтоб разгромить врага. Упрямые, с утра мы опять на бой в дозор, а тех сражений шрамы остались до сих пор.